законодательным собранием города был принят первый закон города вот и он касается самых животрепещущих вопросов это налогообложение. буквально он называется закон города севастополя об особенностях применения законодательства о налогах и сборах на территории города федерального значения севастополя в переходный период вот. сразу хочу успокоить тех кто ждал этого закона первое здесь продлены и сроки не применения санкций если раньше было принято решение что до 20 апреля то сейчас этот срок продлен до 1 июня почему этот срок продлен потому что сейчас объективно существуют большие сложности даже нормальным налогоплательщикам произвести оплаты. Мы все видим, что творится в банках. Мы пытаемся помочь банкам открыть как можно больше отделений, но, к сожалению, ситуация связана и с действиями Киева по ограничению деятельности украинских банков. Вот. И другие обстоятельства, они мешают нормальной работе банковской системы. На сегодняшний день пропускная способность банков составляет примерно 10% от тех мощностей, которые были в обычное время. С другой стороны, работа налоговой службы и казначейства тоже сейчас идет именно в форме реорганизации. То есть вот этот закон ⁇ это серьезный документ, который позволяет и создать правила игры, по которым будет работать бизнес и по которым будет работать налоговая. Естественно, этот документ не является окончательным документом на все времена. Вот, мы знаем, что в Крыму подобный документ приняли на неделю раньше, вот, и уже были жалобы со стороны и крымских предприниматели и беспокоились наши, что у нас будет принят такой закон, потому что были в нем существенные моменты, которые могли привести к значительному увеличению налогов. Более того, какие-то налоги выросли бы задним числом, что просто очень и некрасиво, и несправедливо, и могло привести к разорению отдельных предприятий. Нам удалось эти острые вопросы снять, причем не просто снять решением законодательного собрания а убедите Крым в том, что это неправильно. И более того, получить поддержку представителей федеральных органов. И Крым тоже вносит поправки в принятый ранее закон, который снимает эти острые углы. Они касались в первую очередь уплаты НДС. Вот. В этом же законе прописан порядок исчисления налогов, которые до, до сих пор считались и в течение апреля будут считаться тоже исчисляться в гривне, а, а переводиться по курсу. Если первоначально был установлен курс 3,8, то для налогов, которые платятся за март, теперь будет действовать курс на последнее число марта, курс Центробанка России. Для налогов, которые платятся за апрель, курс на последнее число апреля вот. а дальше с 1 мая предприятия должны перейти на ведение бухгалтерского учета в российском рубле. Вот. И если операции отдельно будут проводиться в гривне, то они будут проводиться как в иностранной валюте и должны пересчитываться в бухгалтерском учете по курсу Центробанка на тот день в который проводится операция.